что в приватну власть входит приватна власть власність інших держав и юридичних осіб інших держав. Тому, если данные, если это в моей державе я зареєструвалась, то я даю данные про себя. И державный реєстратор имеет данные про меня, как власности засновника цієї структуры. Но если эта структура регистрируется в другом судах то да... Когда я легализирую здесь, данные могут не носиться прогласника из основника, потому что где-то в очень в в другой большой фирмы. И поэтому данные прогладки из основника могут не носиться. А все, кто в Украине, они должны быть внесены в это. И с державной службой судятся люди, потому что орган не может надавать платных послуг, а эта служба надает платные послужки, потому на что, например, регистр и выписку из регистров она платит не соответственно, это тоже не орган. Хорошо. Это Хорошо. Это в господарском этом самом кодексе. А в этом э, налоговом кодексе совсем другое. Противоречит господарскому кодексу, получается. Что Вы, знаете, вы э, положении... Я там давала, вы, Все. Нет объявленной войны, соответственно, никакой мобилизации не может быть. У нас для того, что у нас ребята военные просчитывали были, большие... они просчитывали, значит, в этой действии должны участвовать милиция, э, да, это внутреннее ВПО, еще какая-то слушая, я просто не помню. И они считали, что они сказываются нет. То есть эти службы содержатся народом Украины, они а, содержат народных полковников, получают заклады, за это они должны служить. Соответственно они, если каждого из них на 10 дней послать в зону АТО, то 360-тысячная армия может воевать 100 дней, 360-тысячная армия людей, которые обучены стрелять, которые имеют обмундирование, за которое вы заплатили, я заплатила, mm -hmm. да, и я... обучены. Почему их туда не посылают? Это только это отсутка. Никакой мобилизации не может быть, нет военных действий. Никакой мобилизации не может быть. Украины. А Откройте его. Посмотрите. Там что написано. Проверяю, что это не заголовок Украины из больших букв. Это название государства э, Украины на больших буквах. Украины. Так вот, Держава Украина прописана в Конституции, третья статья, чем она должна заниматься: защищать наши права. То есть это служба охранная структура и э, содержится она в э, имени и крови Украины. Так вот, это э, структура. Она должна выполнять охранные функции. А люди, в Украины, уже платят все, то есть свой Они их содержат и все не содержат. Соответственно, теперь ну, еще люди еще раз должны за то, что все э, э, раз, разграбили их деньги, и, э, э, еще раз должны складываться на армию и своих детей туда отдавать. А так за это платят. И на. на тем более, что у нас армия только э, коммерческая осталась. Поскольку она тоже вот, как Министерство обороны стала юридичной особой. Посмотрите, 2006 год, 4-10-2006, армия у нас только контрактная. Это было записано в законе про визковую обовязку. Перед этим про визковую обовязку и про визковую обовязку. То есть армия только контрактная когда министерство перерегистрировалось. Там стала юридическая структура и армия стала коммерческой. Только контрактной. никакого у нас такой армии нет. Сейчас они задним числом пытаются что-то там пере переделать. Не имеют они на это полноважки. На не порушите законом, будь ласка, находитесь держа в державной э, структуры. Да, а мы не а снимаем мы не ничего. А мы записываем разговор. Не, Раз, записываем не, разговор. Мы, за, мы записываем я разговор. Вас не снимала. а сейчас вы попадете в камеру и будете, и я буду правомерная. Понимаете? Вы знаете, что нельзя. Вы все, я... Голос, я... Мы ничего не, снимаем. Ответ, здесь, никто не дает. Понятно. Кто, что это за структура? Чем я она занимается? Снимаю. Да, да, давай, иди. Все, понятно, хорошо, спасибо. Так что, пожалуйста, разбирайтесь, но никто не может дать официальный ответ за структуру Министерства обороны Украины, какое отношение оно имеет к органу э, власти. Государственной власти. Да. да, все. Тут, то, то, значит, мы... Поэтому а, эти все... Э, как бы поскольку нету у нас такой армии, тут, соответственно, идентифицированы все службы, которые ее обслуживали. А, вот, и там в законе было четко написано в по что привести до 4 -го, 10 -го, 2006 всю документ, все документацию согласно этого закона. Она сейчас не приведена нелегитимно. Да. Соответственно, они по нелегитимным документам сейчас пугают людей. Как может быть если у нас нет общей мобилизации, не может быть никакого штрафа за неявку. Потому что все, что может быть, это там за утерю, я не знаю, там, билета военного, там, 17 до 50 гривен, административный штраф, все. они людей пугают и обманывают. Все понятно. А скажите, пожалуйста, Наталья, э, тут мамы находятся, это же мы в администрации президента, и э, ну, защищают своих детей там, и все. Слушает, э, скажите, документ, кому служит это министерство, что это за структура, кто его создал, потому что орган создается актом, э, э, распорядчим актом. Так, нас, а скажите, это, пожалуйста, вот мама. он показывает документы, согласно которых, кто властник, засновник, если это юридичная особа, она имеет властника и засновника. Да. Кто властник и кто засновник? И юридичная структура, она обязательно имеет какие-то свои внутренние, то есть э, там статут, еще какую-то. Пусть покажут, что это такое. Да. И какое отношение имеют вот эти вот районные э, комиссариаты, которые э, детей э, э, вызывают? Да, да. А скажите, пожалуйста, мамы переживают. Вы меня слышите хорошо? Да, да, я вас хорошо. Это самое. Если они там подписали какие-то документы, то какие это имеют последствия, если другой путь ну защиты? Какие то есть они документы? что они добровольно пришли, понимаете, нет, что нет, нет. да. Осталось. То есть доказать, что его вызвали, вообще невозможно. У нас остались повестки. Да. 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 Значит, есть трое свидетелей в суд, надо подавать в суды. Просто надо мамам собраться и просто подавать в суд. Пусть они через суд покажут документы и все остальное. Суд вытребует, и это станет достоянием mm -hmm. всех только mm -hmm. так. Mm -hmm. все. Просто, просто к судовому позову могут присоединяться другие мамы, не только мамы. Ну да, ну да. содержание внутренней армии, при внутренних конфликтах с нас требуют еще наших детей. Да. Скажите, вы нам поможете форму создать этого самого позова? Ой, я не юрист, скажу вам честно. Я Нет. тоже мама. Поэтому я как бы вот... Это надо юриста, причем такого бесшабашного, который понимает, что... Желательно среди мам ищики. Если среди мам будет мама-юрист, которую тоже обманули, которая просила, вот она должна она обникнуть в этот подъек. вопрос, потому что нам не хватает я, и юристов, все говорю, умывают я руки, я это, я как только в полщину и уходят. вот есть вот еще, они вот не призывают, они призывают и требуют идентификационный номер физическую особу, особа, согласно договору с Евроспильнотой за 96 год, это темчасовый зарубежчаны на территории Украины. Соответственно, они призывают именно не как граждан. Если там, в, вот когда они призывали, там было ИНН, что нужно, а они берут ИНН, потому что физическая э, юридическая особа, ей нужен э, код физической особы. Вот, то есть они не призывают их как граждан, они их призывают действительно как как найманцев. Mm -hmm. То есть они им предлагают, там же и написано, говорю, пропоную прийти та-да-та-та-да-та. -да -та -та -да -та». mm -hmm. А в такой штучке, где можно наклеить потом марку, написано в на явки, там трасс, то столько-то. То есть потом залепляется марка, и типа там ничего не было. Да mm -hmm. все просто обман. У нас просто в суд. Mm -hmm. Вот те, кто сейчас получили даже повестки, просто тоже эти повестки прилагать туда. И просто это надо, чтобы просто... Только по-другому по никак. Ну, в общем, мы так и ориентируем. Вот, если вы к президенту попадете, тут они дадут вам данные, что это за другого. Какое она имеет отношение к вашим детям, как, как вы которые этой, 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 этой ну, страны, которые платят подарки на утримание армии. Все хорошо, Наташа, нас отсюда тут бдительно милиция себя ведет в администрации президента. А вы Выгонять. Вы милицию сразу. Да. <свечу> да, у меня посвящение, можете себе представить, у меня посвящение журналиста. Замите, они, у них по закону про милицию, они должны охранять граждан. И никакую юридическую они не могут охранять. Ну да, да, все, Да, все, так, так как сегодня Дайте особенно. Значит, да, значит, и еще... Все, просто берете, вызываете милицию, и Как это вас Да. Значить, іще раз таке питання. Значить, згідно державного реєстру, в державному реєстрі Державно е... організацій можуть Державно. бути Державно. тільки так, все розміщається.